авантюра почему авантюра от начала курской операции по сегодняшний день я лично насчитал штук 8 разных мотиваций ее проведения цели сначала нам рассказывали о том что это делается для того чтобы тянуть российские войска с донбасса не сработал Закончилось это тем, что мы потеряли треск, часов яр, э, Донбасс всплыл кровью, э, потеряли месторождение, потеряли промышленность. Российские войска вышли на границу Днепропетровской, фактически области, треск как последний форпост, не Треск, а Покровский извиняюсь. Я дико извиняюсь, а где же цели? Ну, что происходит? Потом понял, что что-то не то наговорили, говорят, ну, это офензива, мы идем вперед. Ну, я готов и это принять. Но у меня вопрос: если идем вперед, то зачем перебили сами, атомаксами мосты через реку? Как вы ее форсировать, если вперед идти собираетесь? Uh -huh. то есть, Вперед никто идти не собирался. Потом вот так, знаете, мы будем брать эту станцию Ну, любой здравомыслящий человек понимал, что ее А будут защищать. А потом появляется, соответственно, заявление МАГАТЭ, которое почему начали обвинять, там, что они на стороне там, России. Нет. МАГАТЭ – это международная организация, где представлены все страны, участники атомной энергетики, ядерное оружие, у которых есть и тому подобное. Я лично имею друзей, Которые работают в МАГАТЕ. Притом работают э, по американской квоте, хотя и есть гражданами Украины. И я встречался когда, ну, на протяжении этого времени с разными э, чиновниками МАГАТЭ и задавал вопрос: э, почему вы Курскую атомную станцию защитили, а Запорожскую нет? Ну, это же логично. Я думаю, у нашего зрителя возникнет это. Конечно. Шок. А мне и говорят, ребята, если бы ее не сдали, мы бы туда прибыли и точно так, как любой атомный объект, защищали бы и объясняли, что его нельзя обстреливать, его нельзя атаковать, ну и так далее, и так далее. Так как его сдали, то ну, мы, мы причем, мы эксперты, мы ученые, мы это самое. Вот. Все, история схлопнулась. Атомная станция тоже в сторону. Потом говорят, мы наберем пленных для обмена, для усиления. Ну, во-первых, сами эти слова выглядят как-то не совсем правильно, потому что это начинает напоминать Каких-то татар, которые заскочили, кого-то похватали, как сыр для чего-то. Ну, то есть, если эта цель даже была, ну, зачем ее вслух озвучивать? Как-то не по-человечески. Да. Ну, нельзя озвучивать подобные вещи. Ну, э, конечно, война цинична, конечно, циничные решения с той, с другой стороны, циничные поступки, все. Но зачем это опубличивать? Говорят, это для того, чтобы не было нападения на Сумскую обувь. Тоже бред какой-то. Потом, оказывается, американцы еще при Байдене, если говорят, что там не было группировки, которая могла бы вторгнуться. И сам ход боевых действий показывает, что никакой группировки нет. Потом говорят, там Объекты. Какие объекты? Я изучил всю э, географию этой местности. Э, главный объект – это сады возле Суджи. Какую ценность они представляют, ну, я не, не понимаю. Тут за своими э, обы посмотреть. А у Зеленского то яйца, то, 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 то сады. Да. Э, ну и точку в этой все идиотской, если бы не человеческие жизни и жизни военнопленных, которых обозвали террористами, точку в этой истории поставил Михаил Подоляк. Ну, тоже уникальный персонаж, там на Банковой много уникальных персонажей, на которые, по которым книги писать можно. Пациенты, да, такие. Да, брат действующий офицер Главного разведуправления Минобороны Российской Федерации. А он советник Зеленского и адепт войны. Притом брат родной. Ну, так, на всякий случай. Да, я, кстати, Миша помню еще, как он за Януковичем бегал, там, заносил хвосты. Да, да, по пенькам скакал. Это самое. Значит, и он заявляет, это для усиления переговорных позиций. Я извиняюсь, дико. А вот это вот сейчас, что мы наблюдаем, это было усиление переговорных позиций угу. или как? Теперь последний акт этого военного преступления. Уверен практически на 99% и 9%, десятых, что вывод украинских войск с э, Курской области, который происходит сейчас, есть ничем иным, как э, очередной серии этого кровавого сериала. Театрализованным представлением. Почему? Потому что однозначно было требование Путина, что никакие мирные переговоры не начнутся, пока украинские войска находятся на территории Российской Федерации. Если такие требования были, они были, то что бы делал, например, я? Я бы думал, как сберечь жизни своим собственным воинам. Я бы думал... Как сберечь военную технику, которая нужна для защиты страны, я бы обратился к американской администрации, которая выступает посредником мирных переговоров, и сказал: запросите на несколько дней паузу перемирие на этом участке фронта, для вывода нами. Войск с территории Курской области. Да, как для политика это проигрыш. Да, как для э, человека, который видит себя только во власти, это проигрыш. Но как для государственного деятеля, как-то Черчилль, которого любят подражать которому любят эти все люди, говорил, чем отличается государственный деятель от политика. Да. Как государственному деятелю, как человеку, который должен опекаться жизнями народа, который верил в ему управление над собой, это было бы абсолютно правильно. Этого сделано не было, и мы видим театрализованное представление. То есть мы оказываем сопротивление, понимая, что нам надо выйти. В результате гиб масса людей, военных, пленные, которых объявляют террористами, пленных, которых расстреливают, тоже подонки, иначе назвать нельзя. Это самое. И Извините, но это тоже военное преступление против собственного народа и собственных вооруженных сил. Если Путин военный преступник в рамках мира, как вот вы говорите, то вот собственный народ и собственные вооруженные силы. Поэтому для меня вот эта трагедия, это трагедия, я иначе назвать не могу. Просто взять самые боездатные части, отправить э, пост, не хочу высказываться, э, э, в ад, превратить это все в ад, как правовой, так и э, физический, и сидеть с умным лицом, вернее, выходить, играть умное лицо и говорить, мы продолжим боевые действия. Но любой маломальско мыслящий человек понимает, что вы выходите. Так почему не было сделано шагов для сбережения своих людей? Ну, то есть они выходят а, и, да, и, и, да, и подруги да, да, отстреливаются? Или что они делают? Непонятно. Они э, оказывают сопротивление, постепенно отступая. А Теперь смысл? переговорные позиции усилились до того, перефразируя подалеко, что э, Путин говорит <свят> о санитарной зоне, и они пытаются уже прорваться в Сумскую область. Вот усилили позиции. Здравствуйте, Таня.